Зачастую, наверное, к вам обращаются пациенты с такой проблемой, как храп. Вот как называется научно такое заболевание, если это можно назвать заболеванием? Ну и что можно с ним сделать? Ну, ко мне-то, конечно, они не обращаются. Чаще всего ко мне, когда, допустим, приходит мужчина на прием, частенько приходит с ним его жена, да, и задает такой вопрос: вы знаете, доктор, вот он храпит, и во время храпа у него останавливается дыхание, и он не дышит. А потом снова дышит. Да, и я боюсь, что он вообще не будет дышать. Вообще храп это такая... Вообще храп можно разделить на две части. Это первое, просто как звуковой феномен, да, который заключается в том, что стеночки у нас немножко спадаются, потоки воздуха они начинают вибрировать, да, дыхательных путей, и возникает вот этот вот эффект храпа, да. Там либо мягкое небо, либо же чуть-чуть пониже. Иногда храп может быть симптомом заболевания, такого как синдром ночного апноэ. То есть смысл в чем? Человек засыпает. Когда мы засыпаем, наши мышцы расслабляются. Для чего? Для того, чтобы мы не бегали во время сна, когда нам сновидения снятся. И когда все мышцы расслабляются, то язык может западать назад, да, перекрывать тем самым дыхательные пути, и человек не может вдохнуть. То есть у него дыхательные движения сохраняются, то есть он пытается дышать, но у него не получается. А так как он спит, он сразу этого не понимает. То есть сам человек не чувствует? Сам человек не чувствует, да. В итоге, из-за того, что он не дышит, в крови снижается уровень кислорода. Он падает. И когда головной мозг понимает, что что-то не то, что кислород снижается, он начинает человека будить. Человек потихонечку из своего сна выныривает. Иногда он может не полностью просыпаться, а на более поверхностные уровни сна выходить. И он даже не будет помнить, что он просыпался. Вот он вышел, в этот момент, как правило, идет какой-нибудь громкий всхрап, да, то есть мышцы в тонус пришли, человек снова начинает дышать, снова кровь наполняется кислородом, головной мозг успокаивается, человек снова опять засыпает. Как только он опять глубоко заснул, опять история повторяется. И вот таких вот эпизодов может быть за ночь очень много. Соответственно, если этих эпизодов очень много за ночь, то человек просыпается не выспавшимся, разбитым. Очень часто он просыпается с высоким артериальным давлением. Очень многие, особенно мужчины, бегают по ночам в туалет из-за этого. Самое интересное, они могут не понимать, от чего такие симптомы. Да, чаще всего человек и не понимает. Чаще всего они приходят к кардиологу с высокими цифрами давления. Вот у меня с давлением. Более того, мы этим людям назначаем таблетки, а они не помогают. Мы там 3 таблетки назначили, а у него все равно давление высоковатое, особенно утром, когда он просыпается. 4-ю таблетку назначаем, тоже эффект вроде есть, но вот не добиваемся нужных цифр нам. Вот в 30% случаев, вот если есть вот такая резистентная гипертония, то в 30% случаев это, как правило, связано с этим синдромом ночного апноэ. Ну и тут речь идет не только же о мужчинах, там как мужчины могут быть, так и женщины. И почему кто-то спокойно спит, а кому-то вот грозят такие состояния? От чего это зависит? Ну, во-первых, это наша личная анатомия, первый предрасполагающий фактор, это 2. Второй фактор, это очень важно, это ожирение. Почему? Потому что жир откладывается у нас не только в животе, да, но и здесь вот может откладываться, тем самым тоже сужая дыхательные пути. Вот. Вот таких 2 основных фактора-то в основном самые часто встречающиеся. Остальное это уже там больше такие более редкие, да. Раньше, чтобы поставить такой диагноз синдром ночного апноэ, нужна была целая лаборатория, то есть лаборатория сна. То есть нужно было проводить полисомнографию. Сейчас, благодаря технологиям, эти все исследования упрощаются. То есть заподозрить и, допустим,
появились, в частности, какие-то такие скрининговые методы исследования, да, которые нам, к сожалению, не позволяют точно поставить диагноз, да, но позволяют заподозрить вот это вот тяжелое апноэ, которое мы должны дальше обследовать людей и лечить. Вот. То есть есть такие компьютерные пульсоксиметры, да, то есть они как часики. Смысл в чем? Человек одевает их как часы на ночь. Сейчас мы их видим. Вот. На правую руку, на левую? Или Ну, вообще если правша, то на левую. Мгм. Потому что, чтобы меньше рукой шевелить, это одевается на ночь. То есть перед сном он одевает этот аппаратик. Да? Значит, датчик подключается к пальчику. Вот, аппарат включается. Все. И все, человек ложится спать. Аппарат каждые 2 секунды записывает показатели насыщения крови кислородом. Если же вот у него будут вот эти падения уровня кислорода, то аппарат будет их видеть. И мы посмотрим, сколько у него за ночь было таких провалов. Метод скрининговый, то есть он точно нам не может сказать, какая там степень там поражения, там, либо действительно есть или нет. Чаще всего они занижают, то есть недооценивают. Но такие тяжелые апноэ, они помогают нам выявить, да, и этих людей взять и побыстрее начать прокручивать дальше более точными методами обследования. И если выявляем тяжелое апноэ, то уже это дело лечить. Как называется правильный аппарат? Он по-разному называется, но так-то это компьютерный пульсоксиметр. То есть смысл его в том, что он записывает показатели насыщения крови кислородом, поэтому компьютерный. Есть просто пульсоксиметр, который там одел на палец, он показал, но он не запоминает эти показания. А этот запоминает и записывает с течением времени, потом программа обрабатывает эти данные, да, и показывает нам, есть или нет падения. Флеш-карта там внутри память, находится, да? Да. Ну и, соответственно, сам-то человек, даже если человек приобретет такой вот прибор, он же не сможет, да, как-то распознать, расшифровать, либо нужно обратиться к доктору. Вот. Вообще, если же человек пока ничего не беспокоит, ему приобретать этот аппарат смысла нету никакого. Эти аппараты уже приобретают люди, у которых есть тяжелое апноэ, которым назначена СИПАП-терапия, и некоторые покупают, чтобы контролировать свое лечение с помощью этого аппарата. То есть смотреть, есть снижение насыщения крови кислородом в течение ночи на фоне лечения или нету. Вот. А просто так каждому человеку покупать, чтобы один раз оценить, конечно, смысла нету абсолютно. А к какому доктору обращаться, если все-таки существует такая проблема? В этом-то... Мы с женой пришли на прием. К сожалению, в этом и проблема, что у нас очень много профессий врачебных, да, которые занимаются бодрствованием человека, да, в течение дня, и нет ни одной специальности, которая бы занималась сном. Но есть, скажем, некоторые врачи называют себя сомнологами, да, но это больше как приставка, то есть там кардиолог-сомнолог, лор-сомнолог. Это сродни как уролог-андролог. У нас же тоже нет такой специальности андрология. То есть это как приставка чисто какой-то одной такой конкретной специальности сомнологии нету. Поэтому чаще всего к кому приходят с проблемами храпа? К лорам обращаются, да. Ну и вот обеспокоенные жены к терапевтам и к кардиологам чаще всего, да, что вот он не дышит ночью.